Здравствуйте. Стучит, гремит, торопится. Посмотрим, что в вашу жизнь. Стучит, гремит, торопится. Прям торопится, реально кто-то едет. Ух ты. Здесь, смотрите, рыцарь жезлов направляется к вам, да? На всех скоростях. Сейчас посмотрим, это про любовь или про что. Да, человек именно с любовью к вам направляется, да, с какими-то чувствами. Может быть, даже издалека. Да, скорее всего, здесь перелет. Тяжелый, может быть, перелет человек совершил. Вот неожиданно для вас резко человек к вам может заехать, приехать. Человек из прошлого, человек, с которым у вас были, может быть, когда-то отношения. Карта дьявола. Человек и так и тянет к вам, да?